Господь, время пришло слышать Твое Слово сегодня. Я так хочу, чтобы Ты проговорил Твоему народу сегодня. Чтобы это не был пастор Сандей, кто будет говорить им, но чтобы это была личность Христа. Чтобы сам Христос явил себе как Слово живое сегодня. И я прошу Тебя, сделай это. Проговори нам. Подними нашу голову. Укрепи и утверди нас Твоей волей. Мы умоляем Тебя об этом. Мы благодарим Тебя, что Ты проговоришь нам. Тебе слава и хвала. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал: Аминь. Я проповедую сегодня на тему. У нас месяц так называется. Церковь, и группа 12, это место разрушения или освобождения от эгоцентричности, или от эгоизма. Я хочу проповедовать на тему разрушая эгоцентричности, или духа эгоцентричности. Разрушая духа эгоцентричности. Домашняя группа и церковь создана, и нам дана церковь Богом. Это привилегия нам находиться в церкви, друзья. Это привилегия быть членом церкви. Давайте мы все скажем: церковь – это не место социального общения. Церковь – это не клуб. Церковь – это Божий дом. Поймите, друзья, когда мы приходим в церковь, послушайте это внимательно. Церковь – это не просто место, где мы приходим, чтобы нам себя чувствовать себя хорошо. Конечно, мы себя чувствуем хорошо, и это хорошо. Но кроме того, друзья, церковь – это тренировочная площадка. Я правильно сказал? Давайте мы все это скажем. Церковь – это тренировочная площадка. Церковь – это тренировочная площадка. А кто из вас знает, что на тренировке также бывает больно? На тренировке также бывает неудобно. На тренировке, друзья, иногда мускулы болят. Мышцы иногда беспокоит, болит. Вот. Церковь для нас это место, куда мы приходим, чтобы прежде всего изменяться в образ и подобию Христа. Напишите это себе. Если я иду в церковь, я должен поставить перед собой задачу, чтобы Бог меня чуть изменил поближе в образ Иисуса. Каждый раз, когда вы идете в церковь, всегда молитесь, прежде чем уйти из дома. Господь, измени меня сегодня через проповедь. Дай мне встретиться с тобой сегодня. Через все то, что будет происходить в церковь, дай мне еще чуть-чуть уподобиться тебе. Церковь – это место, куда мы приходим, и мы меняемся из ветхого человека, из греховного образа нашего, и мы уподобляемся Христу. Церковь – это место, куда мы приходим и жаждем идеала Божьего. Церковь – это место, куда мы приходим и хотим стать лучшими. Где мы распахнем или где мы распахиваем наши сердца, где мы открываем наши сердца и говорим: Господи, работай надо мной. У меня нечего скрыть от Тебя. Ты знаешь меня изнутри и наружу. Господь, то, что Тебя не угождает во мне, измени, Господь. Изобрази меня в Твой образ. Преображай меня, чтобы я стал таким, как Ты, более похожим на Тебя.
И мы, как лидеры церкви, и мы, как пастыря церкви, наша задача, слушайте внимательно церковь, особенно лидеры, сделать церковью и сделать домашнюю группу для всех приходящих к нам местом, где мы помогаем им с легкостью освобождаться от духа, который царствует в этом мире, от духа эгоизма и от эгоцентричности. Мир правит эгоизма. Миром правит эгоизм. Миром правит эгоцентричности. Все ищут своего. Это так больно. Мы тоже были таковыми. Потому что натура человека сам по себе это натура эгоистичная натура. Наша с вами натура эгоистичная. Моей плоти хочется только себе угодить. Моей плоти хочется только себе сделать что-то приятное. Не обращая внимания на других. Но Иисус Христос пришел. И одна из его самых главных задач, почему Он пришел в этот мир, это освободить нас от рабства, угнетения и господства плоти и эго. Что с нами произошло, когда мы спаслись? Что с нами произошло, когда мы приняли Иисуса Христа своим Господом и Спасителем? Мы освободились от своего «я». Скажи, Иисус спас меня от своего «я» и от дьявола. Спасение – это не только освобождение от сатаны. Спасение – это еще и освобождение от чего-то еще. Кто мне скажет, от чего-то еще, что это? От своего «я». Что это значит? Раньше, пока мы не познакомились с Иисусом, мы сами были своими хозяинами. Я был своим Богом. Я крутой. Никто мне ничего не скажет. Никто мне ничего не может сказать. Я сам себе Богом. Даже если папа или мама или родные хотели что-то меня исправить, я начинал посылать их подальше, не дай Бог. И говорит, это моя жизнь, значит. Это я сам распоряжаюсь своей жизнью. Потому что я сам знаю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Глупость. Я сам не знаю ничего. Если кто-то из вас знает точности, что будет завтра или послезавтра в его жизни, или через 10 лет, поднимите руку. Каждую минуту вы уже знаете. Конечно, глупость. Никто из нас ничего не знает. Вот почему нам надо и доверить свою жизнь тому, кто знает. И не только поэтому, а потому что Он вообще есть тот, кто вообще дал нам эту жизнь изначально. Он дал нам эту жизнь, чтобы мы могли эту жизнь прожить для Него. Давайте мы все это скажем. Господь дал мне жизнь, чтобы я мог прожить эту жизнь. Не для себя, а для Него. Если у меня есть талант, чтобы я мог использовать этот талант для Него. Если у меня есть способность, чтобы этой способностью я мог славить Его. Если Он дал мне силу, Он дал только потому, что только лишь для того, чтобы этой силой я Его прославлял. Что-то вы не повторяете. Бог дал нам жизнь, чтобы мы использовали ее для себя, для Него. Но эгоцентричность заставляет нас мыслить так. Это моя жизнь. Я сам знаю. Я сам хозяин. Это так глупо, извините. Как это я сам хозяин?
А как насчет того, когда тебе было всего лишь 3 месяца? Ты тоже был хозяином. Умница такой, ну, гений. А вот как насчет того, когда ты вообще был еще в утробе матери, ты тоже был хозяином? А как насчет того, когда тебе было 2 года или год? Конечно же, ерунда. Мы никто сами по себе. Но из-за того, что Бог дал нам жизнь и позволил нам расти, мы уже выросли. Мышцы есть. И голова стала побольше. От много научности. Еще и даже институт закончил. Смотрите на меня, я уже большой и крутой. Мне не до Бога. Я же кое-что уже понимаю все-таки. Я же все-таки не ребенок. Я сам. И благодаря вот таким отношениям, что я сам, вот почему теперь ты воспитываешь ребенка одна и стала мать-одиночкой. Я сама знаю, за кого выйти замуж, за кого выходить замуж. И повыходила, молодец. Я сама знаю, когда мне нужно ребенка рожать, когда не нужно, поэтому сделаю аборт. И сделала, сколько захотела. И теперь, слава Богу, что Бог спас, а то совесть уже все задушила. Сама знаю. А мужики как? Сколько шишек понабивал. Потому что сам знаю. И от этого дела некоторые с лесами уже постали. Лесами уже стали. От шишек, которые понабивали. И... Сам знаю. Аллах, просим, когда мы начинаем говорить «я», и мы начинаем сажать свое «я» на троне, что это «я» в контроле, «я» знаю, «я» руковожу самим собой, мы начинаем тут же уничтожать сами себя. Напишите это себе. Напишите это себе. Когда ты начинаешь говорить «я знаю», «я сам», все, это начало твоего не прогресса, а регресса. Не созидания, а самоуничтожения. Не можешь сам. Не можешь. Конечно, ты кое-что сможешь сделать. Ты кое-куда пойдешь. Обязательно. А как же? Надо, чтобы ты как-то самоутвердился и почувствовал, что ты такой действительно крутой. Пока ты не нарвешься на самоинтересное. Не нарвешься на самоинтересное. И когда гром не гранит, не дойдет до тебя, что под Богом все еще мы ходим. Ой-ой-ой, сколько бед в этом мире сегодня! Только по этой причине, что человек сам говорит, что я сам понимаю. 99% всех людей, которые сидят в тюрьмах, сидят только там только по этой причине. Я сам знаю. 90% болезней, которые у нас есть с вами сегодня, у нас находятся только потому, что я сам знаю. Вот почему обязательное условие покаяния и возрождения есть,
чтобы мы склонились перед Богом, сокрушали свои сердца перед Ним. Покаяние. В этом месте есть 3 наркомана в этом зале. Вы выбрали свой путь. И это довело вас до этого состояния. А вот освобождение и спасение начинается с того, что мы сокрушаемся перед Богом, склоняем колени перед Ним и говорим: Господь, я сам уже не могу. То я сам раньше все хотел делать, то мы приходим к кондиции, до кондиции доходим. И когда ты доходишь до кондиции, ты можешь говорить: ну я сам уже не могу. Я понял. Господи, помилуй меня. Только когда ты это поймешь, ты готов покаяться. А если ты еще, не дай Бог, твердолобый такой, хорошенький у нас нашелся. Не дай Бог, чтобы совсем вообще разбился этот лоб. То некоторые этим лобом только набирают шишки. А если ты твердолобый, ты можешь вообще расстаться с этим лбом. Можешь расстаться с ним. Потому что тяжело приходится. Покаяние обозначает, что я говорю: Господь, все, я не могу. Все, не могу сам. Ты мой Бог, возьми меня. Войди в мое сердце. Возьми мою жизнь. Наполни меня самим собой. Я сокрушаюсь. Я каюсь, что я избрал свои пути. Я каюсь, что я так жил. Я каюсь, что я искал свою дорогу. Алло? И мы приглашаем его, чтобы он стал Господом и Спасителем. Что значит стать Господом и Спасителем? Кто-нибудь идите сюда, ребята. Это значит, я даю свою руку, допустим, он верующий, а я Господь, как бы Иисус или Дух Святой. Он отдает себе мою руку и говорит: Господь, я каюсь. И Бог прощает. И что обозначает прощает? Спасение не только обозначает свои грехи прощения, все, иди гуляй дальше, сам как хочешь. Не, он, видите, хотел побежать. Точно. Точно так же, как все мы делаем. Каемся и думаем: мои грехи прощены, опять побежал сам. Но на самом деле точно должна была произойти. Если раньше сам бежит вперед, а вспоминает Бога только пока не до горы, пока так и до Бога, да? Как до тревога, так до Бога. Раньше он сам себя ведет, а когда тревога, только тогда и вспоминает Бога. То сейчас, когда он уже покаялся, он должен сказать: Господь, давай поменяем местами. Вот ты теперь, Господь, выйди впереди меня. Возьми меня за руки и веди меня, Господь, по жизни. Я не хочу без тебя шагнуть. Я не хочу выйти замуж без тебя. Я не хочу идти в этот бизнес без тебя. Я не хочу направиться в эту сделку и сделать эту сделку без тебя. Я не хочу ничего делать без тебя. Подскажи мне. Научи меня. Наставь меня. Ты будешь вести меня всей моей жизни. Вот этим самым я также говорю: Господь, у меня уже нет своей воли, у меня уже нет своего желания. Теперь я покоряю тебе все желания, все воли мои. Только то, что ты мне говоришь, делай, я буду делать. Если ты скажешь: люби ближнего, буду любить. Если ты скажешь: лучше, если тебя ударят правую щеку, дать левую, буду так делать. Я больше не господин моей жизни. Ты Господь моей жизни. Ты царь моей жизни. Ты путеводитель мой по жизни. Теперь мой вопрос к вам, братья и сестры. Произошло ли вот такое посвящение Богу твоей жизни?
Его такое посвящение должно обновляться перед Богом каждым днем, каждый день. Каждый день. Каждый день мы все должны продолжать сокрушаться. Каждый день мы должны продолжать смиряться. Каждый день мы должны все продолжать повиноваться Богу. Отдавать себе подчинение Ему, что Господь, без Тебя я ничего не хочу делать. Я не могу ничего делать без Тебя. Веди меня, руководи мною, помоги мне. Он должен быть Господом над нами каждый день. Без этого дьявол нас разгрязнет, уничтожит. Его сеть, вы знаете, дьявол никого из нас не поймает без нашей твердой воли, без нашей упрямости. Именно тогда, когда мы не слушаемся Ему, а упрямо что-то делаем, тогда как раз мы попадаем, в десятку попадаем. У дьявола что есть. И только это и ждет он. Поэтому, если вы спасены на этом месте, скажи, я спасен. А спасен обозначает освободиться, быть свободен от своего «я». Больше не жить для себя. Больше не искать свой путь, свою волю и свою дорогу. А если вы спасены на самом деле и освободили от своего «я», давайте мы посмотрим, чем вы будете заниматься, что вы будете делать. Давайте откроем Филиппийцам, 2 глава. Филиппийцам, 2 глава. 3-4 стихи. Ничего не делайте по любопрению или по тщеславию, но по смиренно-мудрию посчитайте один другого выше в себе. Это то, что я сейчас считал, это абсолютный абсурд для мира сего. Для большинства людей этого мира. Посчитать кого-то выше себя? Ты что? Я что, дурак или что ли? Я что? Дебильный или что ли? А вот это есть Божья мудрость, о которой мы говорим. Ай. Поэтому кто сказал, что только слабые люди становятся верующими? Ничего подобного. Только сильный может посчитать другого выше себя. Что я сказал? Кто сказал, что только слабые верующие? Ничего подобного. Только сильный может любить врагов. Кто сказал, что только слабые верующие? Ничего подобного. Потому что только сильный может дать левую, правую, после того, как уже ударили до того левую щеку твою. И только сильный в духе, тот, кто знает Бога, тот, кто уверен в своем Боге, только он может сказать, я не ищу своего только. Мне хочется, чтобы всем было хорошо. Как и мне. Я живу, чтобы сделать всем хорошо, как мне. Я хочу сделать всех счастливыми, как я сам. Я ищу того, что будет выгодно всем. То, что сделает каждому счастливым, то, что сделает каждому приятно. Я ищу того, что поставит улыбку в лицо каждого человека. Я ищу того, я буду трудиться для того, не только чтобы мне было хорошо, я буду искать, я буду подвязаться, не только чтобы мне было хорошо и моей семье, допустим, но я хочу трудиться, работать и тратиться, чтобы всем стало хорошо, как и мне. Слушайте, только сильный может любить. Потому что противоположность эгоцентризма и эгоцентричности есть любовь. Не корыстная, но Божья. И когда мы приходим к Богу, каемся в своих грехах, мы получаем крещение Божьей любви.
Его любовь изливается в наши сердца. И тогда не только потому, что мы сами такие, никто из нас не способен так жить. Но благодаря тому, что я погружен в Его любви, потому что я погружен в Его Духе, Его Дух во мне, Иисус во мне, Его способность во мне, Его натура вошла в меня. И Его натурою, Его силою, Его благодатью, Его любовью и Его Духом могу начинать любить, как Он. Потрясающий. Не как я, потому что мне лично хочется любить только то, что мне нравится. Мне лично хочется любить только того, что может мне пользу дать. Мне лично хочется любить только то, чем я могу пользоваться. Поэтому я должен сначала сдаваться и капитулироваться с самого начала, что Господь, я не могу сам. Все, сдаюсь. Но не могу жить вот так. Но не могу любить врагов. Но не могу дать вторую щеку. Но не смогу посчитать другого выше себе. Но ты это сможешь. Ты это можешь. Ты это можешь, Иисус. Ты же во мне. Иисус в тебе. И тебе не надо этому самому делать. Этого самому делать. Тебе не надо самому казнить себе, стараясь это делать. Только сделай шаг назад. Уступи Иисусу. И скажи ему, Господь, я не могу сам. Ты живи через меня. Ты начни любить через меня. Ты помоги мне посчитать другого выше себя. Не я должен это делать, но Он. И почему мы часто проигрываем? Почему мы часто терпим неудачу? Потому что мы думаем, что я сам смогу это делать. Я сам смогу слушаться Евангелие. Я сам смогу послушаться Библии. Не, мы сами не сможем. Нужно сдаться Богу. Сдаваться, капитулироваться. И говорю, Господь, не могу. Но не могу. Но Ты во мне. И мы высвобождаем Иисуса, который в нас. Чтобы Он любил через нас. Чтобы Он заботился о других через нас. Чтобы Он посчитывал других, но посчитал другие вещи себе. Это понятно или нет? Галатам 2:3. Ничего не делайте по любопрению. А как нам нравится по любопрению делать? Поговорить. Но любопрению, потому что мне нравится искать своего. Или по тщеславию. Нахвастаться там. Похвастаться, шушу там. Бог говорит, ничего не делайте так. Потому что если я хвастаюсь, это значит, я себе прославляю. А мне нужно делать вещи, чтобы было всем хорошо. Но по смиренномудрию, ставь себе положение другого. Ставь себе на место другого. Пойми его положение и сделай ему что-то приятно. Так как тебе хотел, чтобы тебе сделали приятно. Посчитайте один другого вещим себе. Мужья, вы слушаете об этом или нет? Это включая Джон. Что-то мужчины утекли. Да. Даже это мужественный крик не помогло. Да, друзья. Я говорю, это включает даже свой жен собственных. И мужей собственных тоже. Вот уже женщины умокли. Да, посчитайте один другого вещи в себе. Это нужно действительно умереть для себя, чтобы это делать. Это нужно точно умереть для своего я. 4 стих. Не о себе только каждый заботится, но каждый и о другом, о других. Алло, если мы с вами спасены на самом деле, если дух эгоизма подавлен или мы избавлены от этого духа, если мы освобождены от этого духа эгоцентризма, вы знаете,
my budem zabotica. Ni tolka aswoyom. Napisana ni asebie tolka każdy zabotica. Jestem mi dispiteno spasene iskrina. Kizela Isusa swoim Gospodom. Napisana puskaj każdy zabotica i od drugich. Вот почему у нас в церкви группа 12. Потому что мы создаем атмосферу, чтобы вся церковь так была создана, чтобы никто не был паразитом, чтобы никто не просто существовал за счет других, за счет деятельности, активности других, чтобы никто просто так не жил, так что, никто не заметит, нас много, наша церковь большая, все равно кто-то сделает это. Все остальные работают, а я пролезу, проскочу. Но чтобы мы даже не ждали, чтобы нас искали, чтобы мы даже не ждали, чтобы нас толкали, чтобы мы даже не ждали, чтобы нам сказали или принудили, чтобы это жило в нас естественно, чтобы мне хочется заботиться о ком-то. Чтобы мне захотелось сам по себе просто заботиться о других. Чтобы мне хотелось передавать жизнь другому. Чтобы мне захотелось передать любовь, теплоту кому-то. Вот что значит спасенный человек. Чтобы каждый заботился не о своем только, но и о других. Мой вопрос к вам, все, кто смотрит на меня. Если тех, о которых ты заботишься на сегодняшний день. Есть ли у тебя группа людей, которые питают любовь от тебя? Есть ли у тебя группа людей, которые питают от тебя заботу? Есть ли у тебя группа людей на сегодняшний день, которые питают ласку? Есть ли люди, которые говорят, в этом человеке мы видим Божью любовь. В этом человеке мы ощущаем, что Бог меня любит. Да, я вижу этого человека, и я знаю, что Иисус живет в нем. Что он верующий. Потому что он так думает, он так заботится, он не проходит мимо. Ему не все равно. Нам еще с вами повезло, что мы ходим в такую церковь, где нас толкают даже иметь группу, полюбить кого-то, позаботиться о ком-то. Даже сам Иисус это делал. Имел группу 12. Но чем ты лучше Иисуса? Но чем ты лучше Иисуса? Ты говоришь, но я не лучше, я не достойный Иисуса. Но старайся вот как-то от тебя. Ты говоришь, ну я же недостойный, я другой, я только грешный. Слава Богу, что я просто спасен, от тебя я спасен. Какой ты спасен, если Иисус тебе говорит, сделай что-то, и ты еще показываешь твердолобие? Вот я знаю, значит, у меня работа, значит, у меня семья, значит, мне не до кого-то. Вот эгоизм на просвете. На тебе эгоизм на просвете. Вот эгоизм. Да, конечно, у меня семья, мне никогда до другого. Да, конечно, я же работаю. А как это мне? Бросил работу или что ли? Я же работаю, мне не до других. Конечно, я же молюсь о своем муже Иване, о своей жене Жанне, о своей сынушке Сероже и о своей Анжелике, девушке, дочке. Конечно, у меня хватает без того свою заботу. Ну, умнишься. И ты думаешь, папа Царство Небесное? Царство Небесное тебе, на самом деле, да, Царство Небесное тебе есть. Царство Небесное тебе. Только лишь бы не получил шок конкретный, что не Царство Небесное тебе, а вот чуть-чуть другое место. Жизнь
Егоцентричности приводит только к разрушению. И не только к разрушению в нынешнем веке, в этом мире, но к разрушению вечной. Кто хочет идти в ад и там быть навечно, пускай живет сам для себя. Эгоцентричность. Вы знаете, что это такое? Я вам дам новое определение эгоцентричности. Это магистр, это магистрал. Это магистрал. Скоростная линия, или как мы говорим. Скоростная трасса в ад. Кто-то не понял, что я сказал. Кто-то не дослышал, кто-то не весь, кто-то не понял. Вот магистрал, автобан, ад. Это вот жизнь для себя, эгоцентричности. Люди идут в ад только по одной причине. Что они выбрали жить только своей жизнью. Они выбрали жить только для себя. И жал. Ибо чтобы наследовать жизнь вечную, нужно сначала спастись от эгоцентризма. Спастись от своего я. Быть искуплен от него, быть освобожден от него. И начинать вести такой образ жизни, который по-настоящему доказываешь. Что ты не просто говоришь, я тебя люблю, потому что она девушка. Чтобы ты потом мог переспать с ней. Ну, собака. Но только, даже собака, которые тебя не ведут. Некоторые собака более добросовестные, чем люди. Вот поэтому оно и называется блудом. Потому что ты злоупотребляешь доверие. Ты злоупотребляешь понятие любовь. А любовь это не то, когда я вижу, что мне такие ножки нравятся. Мне такие волосы нравятся. Мне такие походки нравятся. Поэтому я соберу ее себе на группу. Расчет у тебя неплохой расчет. Молодец. И только чтобы с этим расчетом твоим, ты потом, не надо сказать, короче, поняли. Это не любовь. Когда я говорю, вижу, что он бизнесмен. А мне надо раскрутить это дело. И мне только $2000 не хватает. Если я подберусь до него, и начну сказать, что я тебя люблю, но ты брат, давай я тебя подвезу, давай я приглашу тебя на группу, давай на шашлык пойдем вместе, аллилуйя. Чтобы тот подумал, ну какой классный брат. Давай мы с женой познакомимся, семьями будем дружить. Ты будешь у меня, на группе. А потом полгода прошло, и когда тот уже тебя доверился хорошо, тогда ты свою настоящую лицо показываешь, свое настоящее лицо и карточку вытаскиваешь. Ты знаешь, я знал, что ты недавно продал квартиру. У тебя, ты же сказал мне тогда, что у тебя еще 2000 там остались. Может, одолжишь, да? Ты же знаешь, я тебя на шашлык пригласил. В конце концов, ты у меня в группе. Мы верующие, значит. Даже сам Бог говорил, что не откажись от просящего у тебя. Знаток Библии. Какой знаток у нас появился? Короче, любишь брата, только потому что ты хотел содрать его $2000. Ну, умница. Царство небесное тебе точно. Только, к сожалению, это ты можешь получить шок, что это будет совсем не царство того небесное, которое ты думал, а чуть по-другому. Чуть другое царство. Там, где ты будешь голодать так, что ты будешь скрежать зубов, и даже воды не будешь, чтобы похмелиться. Не будешь чем.
Скажи Богу, поднимись и вашу руку кто-нибудь. Скажи, Господь, помоги мне, честно. Проси честно. Проси честно у Бога. Господь, очисти меня от всякого эгоцентричности, которая еще осталась у меня. От искания своего. Господь, освободи меня полностью. Полностью очисти меня от всякого своего я. Я хочу уподобиться Христу. Я хочу быть как ты. Подай себя Богу, поговори с Богом, чтобы Он тебя простил. Если это грех еще чистится за тобой где-то, скажи Богу, все, завязаюсь. Я хочу искать только того, что угодно Христу. Только того, что... О, Боже! Только того, что угодно Христу. И только того, что прославит Тебя и прославляет Тебя, Господь. Помоги мне прославить Тебя своей жизнью, своими делами. Я не хочу жить как животные, Боже. Я не хочу жить эгоцентричной жизнью, Боже. Хочу прославить Тебя своей жизнью. Помоги мне, Господь. Помоги нам, Господь. Вот почему и написано здесь. Не о себе только каждый заботится. Но каждый и о других. Каждый и о других. Даже если вы думаете, я еще не зазрел, чтобы набрать группу 12, а то бы начни получать газеты. И начни разносить газеты по соседям. Хотя бы малом, хотя бы в этом. Начни доказать, что ты живешь для других. Начни доказать хотя бы в этом, что ты о ком-то заботишься. Алло, если кто спасен по-настоящему, тому не может быть равнодушно Боже. Судьбы те погибающие и обречены на погибели. А этот мир, мы все знаем, обречен на погибели. И если мы не вытаскаем, если мы не вытащим этот мир от ада, кровь этих людей могут быть на нас. Церковь, вот почему тебе Бог дал этот талант заниматься бизнесом. Не чтобы тебе было покруче дом, покруче машина, ерунда какой-то. Ну, извините, ну, брось это дело. А чтобы ты мог завоевать мир Божьей любовью, завоевать мир твоим талантом и принести царство Божье, его славу в эту сферу жизни, куда Он тебя призвал. Все дары и таланты, которые Он вам дал, это только ради того, чтобы вы могли принести Божью любовь. И этой любовью победить того духа эгоцентричности, который горит и побеждает, который царит в миру. Чтобы вы могли быть олицетворением Его любви. О Боже, наполни нас самим собой, чтобы ничего не осталось старого. Мы уступаем назад. Мы говорим, сами не можем это сами, Господь. Мы сами не можем, Боже. Мы делаем шаг назад. Мы уступаем Тебе, Дух Божий. Ты восстань в нас, Дух Божий. Дух Христов, восстань в нас. Дух любви, сострадания, восстань в нас. Восстань меня, Боже, Боже. У меня не хватает это, Боже. Не хватает. Хочу любить еще больше. Хочу жертвовать себя еще больше. Хочу приложить себя еще больше этому миру. Господи, я сам не могу. Я покоряюсь, сокрушаюсь перед Тобой сегодня. Я делаю шаг назад, смиряю себя, свою плоть, свою гордость, свою гордыню. И говорю, Господи, восстань меня больше. Восстань меня больше. Чтобы я могу больше любить. Больше заботиться о тех, за которые Ты умер. Господь, мы благодарим Тебя за этих братьев и сестер, которые принесли жертву благодарения. Господь, пускай Твоя благодать, Твоя милость, Твое благословение пребывает на них. Спасибо за то, что Ты уже сделал. И спасибо за то, что Ты еще сделаешь. Господь, соверши больше того, что они просили, и того, что они ожидают.
Именем Иисуса подними их и разреши все другие вопросы, которые могли быть в жизни. Также, Господь, я молюсь за все мои братья и сестер сегодня. Все, кто пришел сегодня славить и служить Тебе. Мы разрушаем всякое дело дьявола в вашей жизни. Все молитвы ваши провозглашаем отвешенными. Именем Иисуса постанавливаем сверхъестественное Божье вмешательство во всех ваших делах. Пусть рука Божья поднимает вас, укрепляет вас, утверждает на ваших высоких местах. Господь, поставь Твою печать на всех детей своих сегодня и проводи нас домой. И на всей этой неделе, чтобы мы укрепились с Тобой, жили с Тобой, чтобы мы познали Тебя побольше, и чтобы, Господь, мы могли носить и являть Твою мудрость и Твою славу и красоту всему миру. Спасибо, Господь, что Ты с нами. Будь прославлен, Господь, во имя Иисуса Христа. Весь народ будет сказал.